Это наш второй день на корабле. Это мы плывем на Ямайку. И сейчас мы поднимаемся на самую последнюю 12-ю палубу или 12-й этаж. Как видите, людей еще немного. Довольно пусто, но советую вам занимать лежак как можно раньше, желательно, потому что где-то около 10 здесь уже становится много людей. И если вы хотите занять хорошее место, то лучше это делать с утра. Также на корабле здесь находятся всякие лоджии. Видите, можно и в теньке сидеть. И здесь лежаки на 11 и на 12 этажах. Кстати, хочу сказать, что это не только один бассейн здесь, на этом корабле. Их здесь несколько бассейнов. Я вам покажу чуть позже. У джакузи и бассейн отдельный. И вот здесь вот с левой стороны вы видите здесь security камера, потому что на корабле они очень так относятся к тому, чтобы была безопасность для всех их пассажиров на корабле. Сейчас мы поднимаемся на 12-ю палубу, и здесь находятся водные такие горки. Я на них, конечно, не ходила. Здесь все сделано для детей, такой комплекс. Здесь всякие фонтаны, вода постоянно плещет. И, кстати, здесь морская вода. И за детьми здесь никто не следит, так что это должно быть на совести родителей. И сейчас вот я поверну и покажу, что здесь вот находится душ. И это очень хорошо, что можно ополоснуться, когда лежишь здесь на лежаке, и солнце довольно сильно печет. Вечером здесь они включают фильмы, художественные фильмы. И можно пройти в столовую, взять мороженое или взять какие-нибудь прохладительные напитки. Там будет холодный чай или даже самая вода. Кстати, бесплатно там в автоматах. И можно пойти лечь на лежак и смотреть всякие фильмы. Они здесь показывают, в общем, как летний кинотеатр. И вот это вот мы подвигаемся. Это спортивный такой комплекс. Здесь уже все связано с фитнесом. И хочу сказать, что если вы занимаетесь фитнесом, то вы здесь можете бегать. Вот эта голубая дорожка, где стоят лежаки. Сейчас мужчина побежит по ней. Вот он побежал, и многие люди здесь бегали. Вот здесь баскетбольные мячи, баскетбольный корт. Вот видите, здесь всякие тренажеры находятся. И даже вот есть мини-гольф, и есть бильярд. Это, знаете, такой спортивный. Вот этот комплекс для детей. Сейчас мы пойдем вниз корабля. И хочу сказать, что это не один бассейн. Еще один бассейн находится сзади корабля. Я вам чуть позже на этом же видео покажу. И вода в этих бассейнах это не пресная вода, а это вода из океана, это соленая вода. И на корабле всегда было очень-очень чисто. Они постоянно чистили и мыли палубы. Джакузи на корабле. На противоположной стороне еще такая была джакузи. И еще по две джакузи на 5-м этаже. По 2 штуки с каждой стороны корабля. Я вам советую приходить сюда пораньше, чтобы вы могли занять лежак, иметь хорошее место. Вот это один из бассейнов. Это сзади корабля бассейн. Это все находится на 12 этаже или, по-моему, на 11, но в конце корабля. И здесь совсем маленький бассейн, небольшой. Это бассейн морской водой, с морской водой. И тоже особо здесь не поплаваешь. Здесь, если несколько человек, то уже становится тесно. Это такой бассейн, как квадрат такой. Вот сейчас мы идем по этой столовой, и эти столовые, они, знаете, это как 2 вместе идут, и в каждой из них абсолютно разная еда.
И мы это выяснили на 5-й или на 6-й день нашего пребывания. С левой стороны вот здесь вот стоят машины, это с мороженым. Там можно пломбирное взять, шоколадное или клубничное. И вот сейчас мы выходим, это вот на вот этот вот главный дек. С левой стороны здесь вы можете взять себе какой-нибудь сэндвич. Здесь делают сэндвичи, как ты хочешь, там с любым мясом, с сыром. Это все входит в стоимость поездки, в стоимость корабля. И вот здесь вот все события проходят днем, и они идут где-то до 5 вечера. Turn it up. To the left. Take it back now, y'all. 5 hops this time. Right foot, let's stop. Left foot, let's stop. Right foot again. Left foot again. Right foot, let's stop. Left foot, let's stop. Freeze! Everybody clap your hands. Вот эти столы, которые мы проходим, это компьютеры, это доступ в интернет, и это не бесплатно. Я не помню, сколько стоит, но это было не дешево. И вот эти люди стоят, это они зазывают в спа. Здесь есть спа и массаж на 11-м, по-моему, этаже. Сейчас мы идем немного позже. Здесь, видите, уже много людей. Мы сейчас пойдем по магазинам. Мы посмотрим магазин косметики, духи и также цены на алкоголь и на сигареты. My about to go to get her. И серьги такие, да? Ну, $10. всего? Угу. Это что, все одинаковые? Да, они все разные. Это дешево. Вот тут вот эти Chanel духи. Вот тут эти Chanel духи за 92. Угу. Chanel Chance. Видишь, они стоят 92. А вот эти вот тропические. Chanel Chance. Угу.
Pero no es una vez, ¿qué hace? Me gusta este. Кто там лезет? Voy a buscar una base de abril. Estas dos creo que van a Где тут ser цена написана? Вот же я сказала, Макс, переворачиваешь на антиту. Esto es como dice Susana. Плюс Т. Но текста нет. А, да, duty free. Я вот эти очень люблю. Хлои. No, that's a picnic. No, that's one is for her and one is for me. Before the gift, I better got it offer 2 for 10. See, yeah, exactly. That's hers. This is mine. Опять, что нам не нравится. Еще там А вот Паша Долче Кабано, это не твой одеколон? Но это женские духи. Да вот правда. Я. Подожди, там же можно надо еще. Лакост. Ya ve que aquí está costando 30 euros. Дороговато. И там тоже такая цена, да? Я не знаю, сколько в Сефоре. А вот здесь вот Ланком. Yo también tengo este. Стоит 43. Это тени какие-то. И вот это вот румяна 29. А Ну, сколько что за карандаш? румяна, как это увидеть? Este me gustó mucho. Mira, ya pensaba que haberme echado Сколько это? 25. What's our eyeshadows? Блаш. Oh, the blushes. Okay. Blushes I don't have pictures. It's gonna say the eyeshadows are there. These are the eyeshadows. Yeah, the eyeshadows are 3 different colors. Ой, look at this румяна, красный. Сильно красный, да? Ну, я думаю, тут красный. I like this one. Sí, así es que te gusta. Ладно. А я бы хотела бы вот такие тени. Ya lo compramos los dos. Ой, Сколько они стоят? 29. Ничего себе. De las dos me gusta más А вот la голубые. esta sí no. Мне больше голубые нравятся. Цены. Ну, цены, кстати, здесь не такие высокие, как это, в Сефоре. А сколько в Сефоре у тебя духи стоят? 98 плюс текс, налог. 100, значит. Да, там выходит 105 или 110. Ну, тут немножко меньше. Такая же бутылка. Да, да. А вот здесь вот что, алкоголь. Это что, канадский? Ну. Окей, Паша, it doesn't matter. А вот ты видела это сигареты? Yeah, it was really neat because he didn't come in. Довольно дорогие. 2 for 64. Yeah, built on Friday. Это $32. Это было. Это мы покупали тогда по 20. 25. Бутылка водки по 15, Вот, это 2 за абсолют 40. 15, а там было выставлено 2 за 2 за это. В общем, по 10 получалось. Я тебе говорила. Well, a very good afternoon, Carnival Breeze. Hope you guys enjoy the afternoon out there. Letting you know what's going on in and around the ship happening for you right now, ladies and gentlemen. We got our Diamond and Gemstone seminar happening in the Limelight Lounge. So make sure you go and see Brendan as he has all the information about your shopping, not just only the ports of call, but how to pick out the right diamonds and gemstones. So make sure you go and see him. He's already started there in the Limelight Lounge on deck 5F. Coming up at 3:15, we do have the Veterans Meet and Greet, taking the Blush Restaurant, and then we got the trivia movie music quiz going on at Ocean
Plaza at 3:15, so come and check it out. But today, this afternoon, you get to win $3,000 jackpot bingo. That's right, $3,000. 4 o'clock bingo cards go on sale in the Ovation Theater. That's 4 games of bingo all price one. And then at 4 o'clock, also in the Ovation Theater, I'm doing Name That TBT. If you think you know TV like I do, then come join me in there in the Ovation Theater at 4 o'clock. Gonna be a good time. Now, going on for you in the fun time, so everything is tax and duty free. They got the Tag Heuer Watch event. So Tag Heuer event happening for you in the fun shops. Remember, they got great wrist pieces on board. Too. So that means you can get the lady one, and you can also upgrade your wrist game, have some matching watches. So go and check out Tag Heuer event. Go on to the fun shop and make more. И сейчас мы едем на 3-й этаж. Я хочу купить сыну поездку на Ямайке, чтобы он поехал там с дельфинами, поплавал, поцеловался. И хочу сказать, что все экскурсии, если вы хотите дополнительные экскурсии, там куда-то ехать, что-то делать, это все стоит дополнительных денег. И цены там начинаются где-то от 120 до, может, 160, даже 260 я видела. Это на человека, на одного человека. И мы сейчас едем вот на 3-й этаж купить такую экскурсию на Ямайке. Ты брала год. Что уже все раскупили. Он kid playing bingo. И вот это вот мы сидим, это на 3-м этаже, и мы там ждем свою очередь, и вот там вот сзади моей мамы такой, это бар, и там такой постамент, и на этом постаменте каждый вечер играли и пели латинская пара. Я не знаю, если они муж и жена, но они всегда были вместе. И они там играли с 6 вечера до 12 ночи, по 6 часов. И музыка очень зажигательная, я вам сейчас покажу. И вот мы видим, как ходят эти лифты. И, кстати, хочу сказать, медпункт на этом корабле находится на 1-м этаже. Но эти лифты туда не ходят. Так что ты там сел? И закончить свое видео я хочу этой песней, она мне очень сильно нравится, я вообще очень сильно люблю латинскую музыку, потому что она мне близка. Моя первая любовь это был молодой человек из Бразилии, и он, кстати, очень сильно похож на вот этого молодого человека, и я закончу видео с этой песней. Okay, everybody, let's go to dance merengue. 1, 2, 1, 2, 1, 2. It's easy, yeah. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right.